Солнце очень громкое. Поверхность генерирует от 1000 до десятков тысяч ватт звуковой мощности на каждый квадратный метр. Это примерно в 10-100 раз больше, чем поток энергии через колонки на рок-концерте или перед полицейской сиреной. Кстати, вот звук нашей звезды. Вы спросите, как ученые определили звук Солнца? С помощью специальных устройств и методов ученым удается увидеть инфразвуковые волны, резонирующие на Солнце.